Опа! Свет дай туда. Ну темно, видишь, тут разрешение не такое. Я буду сидеть в глаза, чтобы видно было, Жень. Прошу прощения. Темно. Пошел по улице домой и увидел этих ребят. Наша мама, ребята, спросил ребят солдат. Мама, Россия, папа, стакан портвейна. Мама, Россия, папа, стакан портвейна. Ребята, распятые красный мир, за собой ругался матом. Мама, Россия, папа, стакан портвейна. Мама, Россия, папа, стакан портвейна. Все небольшого роста, хотел солдат пройти мимо, но это было непросто. Мама, Россия, папа, стакан портвейна. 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 Ай-ай-ай! Yes!